Привет! Наша компания производит и продает кирпичики различных масштабов. Многие покупают, но так и не могут решиться начать строить. Причин может быть много. Но сегодня на примере 12 масштаба я покажу, как легко и быстро можно собрать модель камина, не обладая специальными навыками строительства, какими-то особыми инструментами и не пачкая в квартире все вокруг. В каждой упаковке мини-брикс 200 кирпичей в масштабе 1 к 12. Мы дополнительно моем кирпичи, поэтому, открыв упаковку, вы не увидите кучу мелкой кирпичной пыли. Кирпичики можно высыпать прямо на стол. Начинаю строительство камина с основания, и первый кирпич приклеиваю монтажной лентой к столу. Каждый следующий кирпич я кладу таким образом, чтобы между кирпичами было небольшое расстояние 1-2 мм. Это будет шов для затирки. Первый ряд положен, и для второго ряда я буду использовать двусторонний скотч. В ближайшем строительном магазине я сразу нашел скотч толщиной 2 мм. Скотч оказался достаточно широкий, чтобы его можно было разделить на 3 узких ленты. Ширина ленты должна быть равна половине ширины кирпича, чтобы оставалось место для финальной затирки швов. С помощью уголка я слежу за тем, чтобы углы оставались прямыми. Дальше никаких хитростей, и остается только нарезать скотч и приклеивать кирпичи. Если скотч нарезать с запасом, то скорость сборки постройки значительно увеличится. Закончив со вторым слоем кирпичей, нужно усилить конструкцию. Я приклеиваю к основанию палочки для нанесения воска. Обрезаю до нужной длины. После высыхания конструкция станет значительно прочнее, и можно будет продолжить строительство. Дальше, по моей задумке, третий слой кирпичей должен сильно выступать, образуя некую ступеньку. Для этого я отдельно соберу этот слой целиком, также используя прием с малярной лентой, положенной клейкой стороной вверх. Кирпичики легко укладываю на ленту с небольшим расстоянием друг от друга. Эти отступы потом заполняются затиркой. Повторяю все эти действия с лентой и кирпичами, как видите, процесс совсем не сложный. Кирпичи уложены, и пришло время затирки. Затирку можно купить у нас в мини-брикс или использовать любую другую. Резиновым шпателем я замазываю всю поверхность. Ровно и аккуратно тут не обязательно. Главное, чтобы затирка как можно глубже прошла в швы между кирпичами. Пока раствор не высох, я водой и губкой смываю излишки. В итоге затирка остается только между кирпичами. После того, как раствор высохнет, я дополнительно всю поверхность смажу клеем ПВА и затру швы с обратной стороны. Скотч очень хорошо держит кирпичи, поэтому и кирпичную панель я тоже приклеиваю на скотч. Продолжаю постройку камина, повторяя нехитрые действия.
Скотч, конечно, держит очень крепко и нужно приложить большие усилия, чтобы оторвать кирпичик, но в то же время из-за своей эластичности стена немного ходит и есть вероятность завалить углы. Уложив еще 3 ряда кирпичей, я затираю швы и после высыхания стенки станут прочные. Для придания большей прочности я дополнительно добавляю ребра жесткости из деревянных брусков. Основа готова и пришло время выложить потолок каминной топки. Для того, чтобы заранее подготовленная крыша не проваливалась, я собираю подпорку из кирпичиков. Готовую крышу кладу на подпорку и сцепляю суперклеем. Нижняя часть камина закончена. Я начинаю сборку дымохода, который частично по моей задумке должен находиться в комнате. Процесс сборки точно такой же. Кирпичи приклеиваю к полоскам двухстороннего скотча и в конце затираю швы.